Сочные тарифы на интернет от РЦТК стали еще вкуснее. Попробуй вместе с цифровым телевидением. Приставка всего за рубль. Позвони 92 05 05. Город Новокузнецк, Тореза 94Б. В доме контингент, конечно, интересный живет. Вон на втором этаже костер зажгли. Уже стена вся черная, закопченная. Вот так вот. Такие суровые в Новокузнецке живут. Сегодня 27 сентября 2019 года. Сейчас одеяло сверху загорится. Ну, я тебе говорю, просто за что-нибудь он. Долбогномы. А вот и пожарка едет. Надеюсь, им в голову зальют. О! Сейчас прям голову им залейте. С головы до ног. И дебилы! Ой, кадры, а. О, тушит. Он бы еще свой шланг достал и потушил. Я надеюсь, их за это а-та-та сделают. Ну, не слышно, конечно, что они говорят. Но я думаю, если бы было бы слышно, тут бы было бы сейчас пи-пи-пи-пи-пи. Пришлось бы запикать, цензура бы не пустила. Сейчас они вложат вызов. А пожарники ехали. А если где-то дом горит? И реально нужна помощь. Вот уроды. Видео номер 3. Пожарники уехали, но им, видимо, не имется. Они опять подожгли, но только маленький огонь. Не знаю, на видео видно, нет. Но он есть. Сочные тарифы на интернет от РЦТК стали еще вкуснее. Попробуй вместе с цифровым телевидением. Приставка всего за рубль. Позвони 92 05 05.